Добрались мы до места. Сегодня был я на рыбалке уже на одной. Сплав у меня в инстаграме, кстати, есть фото там. Сплав по Меглинке. Прошел я по Меглинке 12 километров. В общем, не об этом. Все, надо располагаться и отдыхать. Добрались, и мило дело. Сейчас установим палаточку и будем отдыхать. Надо еще насчет костра подумать что-то, да? Ладно, будем решать, что там, как все. Включить потом. На улице рассвело. Всем доброе утро. Пойдем чай пить. В палатке уже можно спать. Мило дело. Расположились, палатку вчера расставили. Надо накачать лодку и расставлять живца. Расставили сейчас кружочки. Вот будем ждать результат. Сейчас поедем за дровами. Я даже забыл включиться, показать, что расставляем. Но в принципе стандартная схема. Расставили. Сейчас за дровами. С прицепа все вынуть и отправляться. Ага. Опять же не включался, съездили за дровами, маленько здесь поднабрали. Так, перевертыш первый есть, но неизвестно, что-то не распущено. Не, перевернуло просто. Второй, этот перевертыш, и у нас он не распущен по ходу дела. О! Вот это интересно. Куда здесь? А у тебя даже не... А, вон туда. Да? Да. Отлично. Да, дергается. Мелочь. Мелочь? По ходу дела. Опа. Оп. Как водит. Вон она. Не, нормальная. Грамм 600-700, наверное. Да. Грамм 700. Такую и на уху можно. Мило дело. Открытие же сезон. Все, с открытием. Давай. Обрыблением. Первое. Ой, не последнее. Да. Надеюсь. Что-то там корягу никак схвативший. Да не. 5 в одной заводи не расставили, 5 в другой. Все, погнали. Здесь пройдем. А. Ой. Что-то погода, непогода сейчас какая-то случилась. Да. Дверь закрыл в палаточку, да. Так, вот такой вариант, конечно, первый. Да к вечеру сделаем, наверное, уху. Щука есть и мило дело. Пошел дождь на улице, палаточка не промыкает, капельки только стекают с нее. В палатке не жарко, проветривание нормальное и мило дело. Ладно, включусь на воде. Дождь как бы прошел и вообще будет супер. Сейчас уже собирались выходить на лодке, но пока что повременим, подождем, пока туча пройдет. Надеюсь, что это не затянется надолго. Ё-моё, сменяет погоду. Главное, чтобы ненадолго, и отправляемся потом. А я сразу же. Так, сработочка. О, туда пошла. Вон, ты дергаешь. Дождь пошел еще. Он здесь надо посмотреть.
О, вижу. Давай. Есть. Есть? Да, вон. Давай. Не, ниже. Ты ее не взял, да? Сейчас, секунда. Взял в руки. Взял. Ну чё, вот это уже побольше. Это уже побольше. Вот смотри, держится я на соплях вообще. Ага. На сопли не держится. Все, буду выключаться. Отлично. Это уже грамм 800, наверное. Еще один загарчик. В сторону распущено до конца. Это твой, кстати говоря? Да. Нету? Нету. Полностью распущенный. Не покоцанная. Хвост что-то маленько. Может, окунь. За борт. Давай. Опа! Пошла, родная. Как попробуй. Целиком распущенный. Костя приступает. Бульк. О, обглодано. Утащила, да, далеко? Хорошо пожеванный. Отлично пожеванный, я скажу. Пускай живет. Ладненько, поехали дальше. Фух, дождь так и не прекращается, но вроде там погода разъяснивается. Будем надеяться, что все исправится. Так, ну что у нас сработочка здесь и сработочка там. Там еще не сработочка. Еще пока нет ничего. Да. По крайней мере, нет, есть что-то, есть. Есть. Было. Чё? Но ничего. Ну там небольшой был шнурок. Да. Интересно? Я там через что-то. Середину, что ли? Идет? Идет, да? Ну, пинцет. А, Ну, тоже интересно, что. Че, интересно? Че? Заглотила как 500. надо. Заглотил по самые уши. Ага. Тащу? Да, не проблем. Давай, иди сюда. Сильно только не дергай. Есть что? Слушай. Нет, ничего. Нет. Да. А нет, тут... Вывалились. То есть нам на все пофиг, можем даже кости выбрать.
То уже время темнеть начинает. Мы уж собирались все собираться к выходу, и тут здравствуйте. И нет вроде. Ё-моё. Просто конец поднимаешь и заворачиваем ее. Ну что, прибыли в лагерь. Дождь пошел. Сейчас маленько подтопим костер и отправляемся отдыхать. Уху поедим маленько. 9 часов, 9:30. Завтра включусь. Доброй ночи. Не переключаемся. Щучка какая вкусная. Доброго утра. Сейчас кофеинчику попьем и отправляемся проверять кружки. Надеюсь, будет много сработок. Так, 2 сработочки у нас, там одна и здесь одна. Будем проверять. Подсак-то у тебя, если что. Леска туда пошла. Есть что? О, Ну, так? да. О, дергается. Окунь. Опа. Шарик. О, сам сошел. Хороший, что, нормальный. Так, что еще один сработочка, да? Давайте проверять. Его там распущено. Нету ничего. Так, сработочка очередная. Иди сюда. Да-да, походу сам живет. Так, еще одна сработочка. Сработочка, но не раскрученная, наверное, просто перевернула. Буду надеяться, что просто заглотила и зацепила что-нибудь. Нет, к сожалению. Лети, лепесток, через север на восток, через запад, через юг. Возвращайся, сделав круг. Дорогие друзья, еще одна сработочка идет. Нет, ничего. Ну, пожеванный. Пожеванный жесть. Хорошо пожеванный. Накололась. Ага. Сработка полностью размотанная, синенький. Из моего. О. Бревно сидит. Да? Конечно. Да. Нет. Слушай-ка, что это? Сетка, что ли? Да, какая-то, походу, старая была. Сеть. Ё-моё, напускают и не убирают за собой. Берлоги своей. А, даже не это. Нулевой эффект. Еще сработочка очередная, но не распущена. И там зацепивший что-то. Ничего себе. Это интересно. Где еще? Что еще? Леска какая-то? Да. О. Плесенка. Ну, а Антончик Володенька себе достал. У нас снова сработочка. Ударчики есть. Значит, что-то есть. есть? Так, сработочка. Так, ну
что, на грамм на 500. Вот, был сильный дождь. Тоже пока камера заряжалась. Не владела камера, целая батареечка. Сработочка у нас. Пока из скольки это? Сегодня уже. Ух, и больше. Нету ничего, представляешь? Нет, хвост ударен. Ударил хвост? Да. Чисто он маленький вообще. Окунь. Что у нас, сработочка очередная. Все, базарчик. Как зимой. Ага. Без базару. Опа, она туда. Так не может быть. Либо она уже перешла. Под нами? Да. О, есть. Нормально. О, Нормальничка. вот это вот где-то грамм 700 уже. Ну побольше, Да. чем предыдущего. Ага. Зацепившись хорошо. Отлично. Это, открытие удалось. Открытие Вообще изумительно. 6 штук, или вру, 5-я. 5-я. 6-я ушла, да? Да, 6-я ушла. 6-я ушла, 5-я реализованная. Вот туда ушла. Глубоко, далеко. Вот у нас тучка собирается здесь. У нас сработочка тем временем. Разыскиваем пока что оставшиеся где-то. Ветрюга. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, это твой, да? Пустой. Ё-моё. Так, еще одна сработочка. Проверочка. Нет. Пожеванная. Да. Да. Разжевана и выплюнута. Очередная сработочка. Достаем. Ну да, до конца распущен. О, это уже интересно. Есть. Есть. В натяг держу. Да. О, заглотил как надо. Да, опять. Так, там еще одна сработка. Да, я пока эту самую замотаю. Короче, да? Да. Ну так можно и отпустить такого. Так на, отпускай. Да. А Ну где? как какой? Этакий. А? Я к нему по-хорошему. Держи. Ну такой, грамм 500, наверное, есть. Иди. Чего ты стоишь, ты Сейчас дурак? на руку копировался. Ты уже такой давно сложился. Я даже маленько чего? Да я-то здесь при чем? Посмотрел на меня. Вот Спасибо, дает. поблагодарил. Да. Развернулся, красавчик. Молодец, вообще красавчик. Ну что, отдых подходит к концу. После себя оставляем все чистенькое. Трава даже зеленеет вообще просто после дождя. Для костра здесь пару полей наставили. Ну еще вот здесь складировали маленько сухие, чтобы были под навесиком. Кто приедет отдыхать, здесь дрова уже имеется. Вот сейчас чайку попьем. Все за собой убрали. И мило дело. Подытожу, там сколько у нас сработок? 7 реализованных сработок. Одна не реализованная, она осталась там, щучка. Сход был прямо у лодки. 6 штук вытащили, одну отпустили вот только в конце, и 2 ушли на уху. Ну и домой вот 3 штучки, 800-700 грамм, до килограмма. Нету щуки большой в этот раз, но это еще только открытие сезона, поэтому, блин, все впереди, надейся и жди, дорогой мой зритель. Все, на этом всем пока, ставьте лайки обязательно, чтобы видео шло вперед, вверх. Всем добро, отдыхайте. Хорошего спиннингового сезона рыбакам. И вообще, ну не только спиннингового, чтобы и лечь там, и подлещик, и все остальное у вас ловилось, клевало. Подводка просто вообще шикарная. Палатку тоже все убрали за собой, все. Никакого мусора не оставляем.
Ну, здесь был тоже мусор, также приехали, подубрали его. Что сожглось, сожгли, что не сожглось, с собой забрали. Просто с мусором это отдельная тема, это, блин, вообще столько здесь мусора, бутылок, всего остального. Как бы привозят, кидают в кусты, с собой не увезти, видимо, ну, не знаю, это вечная, конечно, проблема людей. За собой надо убирать. Ляпота. Якорь. Все, я нормально. Все забрали, да. А якорь оставили, блин, ё-моё.